Всем доброе утро, на часах 7:22, если не ошибаюсь. На данный момент я вызвал такси, и сейчас мы поедем в сторону БТ-1. В общем, всем доброе утро. Уже время 7:40, я должна была быть там, но я еще дома, жду такси. В общем, скоро мы встретимся с Акером и скажем, что и как, где, когда, что, где такси. А вот и мы встретились. А вот мы встретились, сидим в маршрутке, ждем остальных людей. Первая точка — это Глобус, мы по дороге заедем в Глобус, чтобы закупиться, пить, там покушать, попить. Короче, смысл влога сегодня на протяжении всего дня. Мы будем на туре, будем снимать параллельно видео, точнее влог. Вот, надеюсь, будет интересно. Мы вам покажем красоту Кыргызстана. Это больше будет интересно тем людям, которые не видели еще Кыргызстан, подписчикам с России, из Казахстана. Если вы не с Кыргызстана, пишите в комментариях, откуда вы обязательно. Да. И зацените нашу природу. Так, мы приехали на первую локацию. Вот она, называется Скворечник. Сейчас наш гид расскажет, для чего вообще построили этот скворечник. Давайте, вам, наверное, интересно будет. Каждый житель Кемина имеет отношение к этому скворечнику, потому что если ты родился в Кемине и после получил высшее образование, то ты должен построить здесь один скворечник. Получается, здесь вы можете увидеть, сколько человек получили высшее образование, родившись в Кемине. А кто трошник? Тот не строит. Тот не строит. Да, я буду считать, ты будешь танцевать. Да. Yes, I be a woman, yes, I be a baby, yes, I be the play the name in the city forever, yes, I be a girl, you were the lady, na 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 da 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 da. Короче, мы сейчас хотим загадать желание. Мне тоже можешь камень взять? Красивый только, как я. Давай загадаем желание сначала. Да, 7. Это просто теоретически радиационное, это карьерного. Элька. Твои шлепки тут остались, забирай. Забирай. Сюда приезжает продовольственная машина, бус большой. Собрались, договорились, чтобы вот так кто-то выезжает. Побежал за петличкой. Это село Актюз, его называют также селом-призраком. Живет чуть меньше 500 человек. В советское время жило примерно 8 тысяч. Так сократилось, потому что это был рабочий городок, где производили пули, добывали медь. Был большой спрос во время мировой войны, Второй мировой. После распада закрылся завод. Вот. И несмотря на то, что здесь называют село-призрак, здесь очень хорошо работает почта и выборы. Выбор. Самое главное, да? Хорошо, давай. Да. Что ты хочешь сделать? Как всегда, наша фишка. Я сделаю вот так, и будут красивые кадры. Это третья локация, и это фонтан. Тут какая-то труба взорвалась, и это считается как за фонтан, но скажу сразу то, что тут зимой намного красивее. Я впервые здесь именно осенью, приходила сюда первый раз я зимой. Давайте посмотрим поближе.
Мы пришли на березовую рощу. Так, нам нужно немного подняться вверх. Да, капец красиво. Слышите, да? Это тишину, спокойствие. Ладно. Мы хотим сказать то, что на этом уже видео заканчивается. Надеюсь, что вам было очень интересно. И это видео, оно само по себе очень легкое. Это, как сказать, вступление. Вас дальше ждет еще больше, намного крутых видео. Возможно, они будут намного длиннее. Именно смысловая нагрузка будет тоже сильнее, чем это. И надеюсь, вы получили глазной кайф, грубо говоря, через экран. Правда, вживую все это видеть и ощущать намного круче. И из-за того, что тут очень тихо, капец классно, да, наверное, там записалось все. Да, мы дальше, короче, будем сидеть вот так, наслаждаться. Вот. И на этом заканчиваем. Йоу. Давай. Я гашу свет на балконе. Всюду забытые лица, а ты мою душу не тронешь. Моя душа словно птица, двери надолго откроешь. Своему новому принцу, но мою душу не тронешь. Но мою душу не тронешь. Моя душа словно птица.